Снова привет автовладельцам, автолюбителям. В общем, скрипели у меня двери, доводчики дверные, различными спреями, смазками пробовал мазать. Посмотрел таких же автолюбителей, как и я сам в Ютубе, что люди предлагают. Предложили намазать доводчик хозяйственным мылом. Покажу, как это выглядит после зимы. Мазал я это осенью. Вот, мыло, значит, я хозяйственное размачивал, потом наносил довольно-таки обильно. Это было осенью. Вот сейчас март месяц, в зиму вот это мыло осталось. В общем, за зиму это мыло не отлетело. Вот послушайте, слушайте звук какой у двери. Сейчас покажу, как другая дверь соседняя работает. Вот на правой двери передней. Вот так вот. Вот как она работает. Так, задняя дверь. Сейчас еще заднюю дверь посмотрим. Вечная проблема с этими ручками, примерзают во время оттепели. Так, вот у меня на задней левой двери. Ну-ка я пальцем. Тут сухо. Тут сухо. Сейчас я сяду. Сам за собой сел. Так вот, смотрим. Скрип. Мазать надо все, ребята. Сейчас потеплеет, все надо будет промазывать, прочищать после зимы. Но явно лучше, чем вообще без мыла. До этого, чем я пользовался, как-то еще хуже было.